вспомнила свой цикл, который достаточно давно был написан. В 2006 году, точно. Все розы мира. За дурную страсть. К тебе прийти, тоскуя рано утром, рискуя в переулок не попасть, изогнутый, скрученный, как сласть. Войти сосредоточенным и мудрым, и плыть вдоль стен, налипшую печаль, сдирая с пальцев вместе с заусенцем. Все гиацинты за дрянную сталь в глазах твоих, засиплый голос дверцы, и вот на покосившейся доске я пробираюсь строгим и навертим, не веря, протянувшись к реке. Она спала, как тихая заря, аллея, лихорадочно румянись, и без объятий уходила зря в седое время, набухала зависть листа, стучащие за окном продрогшие ветки. Март уплыл корабликом с разбухшим дном от влаги. Рыбы бились в сетки. Взять дудочку и поднести губам. Плелась мелодия крысолова, крысиный шепот или птичий гам, и по ее серебряным губам течет вода живая или слово. А флейтистка была хороша, сероглазая стан тростинкою, замирала крысой душа или нежной морской свинкою. Жерло музыки, навострясь, шла нас тьма с блеском глаз, голодная, из подвалов она лилась, отраженная липкими сводами. От красоты твоей сдохну, как от злейшего яда. Давно нас, уродов, пора вытравить. Или ты, городская дриада, древо на серебро поменяв, душу мне даришь? Каюсь, измена, суть моя. Под шкуркой блестящее плотоядное дно. Ты ли? Эльфийка, девочка, флейточка, дивноголосая, мир излечить задумала музыкой. Или не думала, так получилось, просто игралась, пелась, куражилась, мышка бежала, хвостиком махнула, да и разбилась яичко Кощеева. Ржавой иглой поранила лапку. Смерть — это просто. Как в омут прыгнуть? Или перегреться на южном пекле, или разбиться яйцом пасхальным, или поэтом уйти скандальным, от невезучи сбегая в петлю. Смерть крысолову, а крысам счастье. Зашелестели опять понором. Питерским утром, слегка понором, переодевший зимнюю шкуру, я задержался у светофора. Я уходил от своей напасти.